Центр Киева ляжет в руинах, правительственный квартал будет разрушен. Украина получила зловещее предупреждение от президента. Объявлена принудительная эвакуация. Жителей немедленно вывозят из зоны риска. Удар авиации по жилым кварталам. Цифры украинских потерь зашкаливают. Самый смертоносный месяц с начала войны. Такого раньше не говорили вслух. Российская власть вынуждена признать провал. Кремль впервые так жестко поставили на место. Резкое обращение к Путину. Китайские товарищи крайне недовольны. Об этих и других событиях к утру субботы 11 июля. Доброе субботнее утро. Выходные начинаются, но события в мире не останавливаются ни на секунду. Главное, что нужно знать прямо сейчас, расскажет команда «Нехта» и я, Олесь Корниенко. Кошмар. 5 дней нету бензина, но люди стоят в надежде. Ну, наконец-то! В российском правительстве признали наличие топливного кризиса. Военную тайну выдал вице-премьер Александр Новак. Мы должны признавать, что на топливном рынке есть проблемы и есть дефицит, из-за которого мы наблюдаем очереди, либо иногда заправки нестабильно работают. Ситуация даже заставила Новака покинуть столицу и посетить с рабочим визитом Тверскую область. Возможно, по дороге из окна лимузина он увидел очереди на заправках, а ведь еще 1,5 недели назад Новак старался вообще не говорить про дефицит топлива. Когда я соглашался прийти на эту дискуссию, мы договорились, что не будет вопросов про бензин. Кроме того, Новак теперь признает не только наличие топливного кризиса, но и его причину. Дефицит возник по понятным причинам, из-за того, что наши нефтеперерабатывающие заводы выходят частично из строя в ремонт из-за прилетов беспилотников. Накануне эту проблему высмеял организатор этих прилетов. Владимир Зеленский назвал ситуацию анекдотом. Между нами говоря, я думаю, если бы Ельцин знал, что через 20 плюс лет Россия вместо экспорта будет импортировать энергоносители из-за того, что она сама по-дурацки решила начать развязать войну, я думаю, что Ельцин выбрал бы другого преемника. А вот на крымских АЗС рассуждают не о прошлом. Я приветствую вас в будущем. В этом будущем вы заправляете 40 литров 95-го бензина за 10 тысяч рублей. Мы, Крымы, уже в будущем. Но и агрессоры продолжают свои разрушительные удары. Россия резко нарастила интенсивность ударов по украинской энергетике. За первое полугодие количество поражений таких объектов выросло на 36% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Об этом рассказал председатель правления Укрэнерго Виталий Зайченко. При этом Россия одновременно атакует и электростанции, и систему передачи электроэнергии. Если в начале полномасштабной войны на один объект запускали 3-4 дрона, то сейчас во время одной атаки используют уже 20-25 беспилотников. По словам Зайченко, с начала войны Украина уже потеряла около 50% генерирующих мощностей, и общий ущерб только одного Укрэнерго приблизился к 90 миллиардам гривен. Очередная звонкая оплеуха Кремлю. Турция потихоньку избавилась от российских комплексов С-400. По данным турецкой газеты «Хюриет», Анкара продала системы одной из стран Персидского залива. По информации издания, покупателем могли стать Объединенные Арабские Эмираты или Катар, которым сейчас требуется усиление противовоздушной обороны на фоне напряженности в регионе. Официально сделку турецкие власти пока не подтверждали. Теперь Анкара сможет рассчитывать на отмену американских санкций, введенных после покупки С-400 у России, а также на возвращение в программу производства и закупок истребителей F-35. Дмитрий Песков прокомментировал информацию не очень охотно. Эта тема относится к области сверхчувствительных. У нас были контакты с турецкой стороной по этой теме, и мы будем продолжать контакты с турецкой стороной по этому вопросу. Оно и понятно, если Анкара избавилась от российских систем, это ударит по имиджу российского оружия. Ведь именно на это намекали в Турции еще год тому, сразу после эффектного разгрома Израилем и США иранских целей еще в 12-дневной войне в июне 2025 года. Исламской республике российские системы тогда не сильно помогли.
Из Москвы опять слышатся угрозы эскалации и призывы к применению самого страшного оружия, но кое-кто может быть против, и это тот, кого Кремль игнорировать не может. Об этом по итогам саммита НАТО заявил президент Украины Владимир Зеленский. Мне кажется, что это впервые они, китайцы, очень четко и очень жестко отреагировали, как сказали мне европейские лидеры, в ультимативной форме, что не может быть даже мысли о применении ядерного оружия. Сам Китай эту информацию официально не подтверждал. Зеленский также рассказал, что обсуждал роль Китая в войне с президентом США Дональдом Трампом. Ранее Пекин уже призывал Россию вернуться к переговорам с Украиной и заявлял, что выступает за мирное урегулирование конфликта. Несмотря на снижение темпов наступления, захватчики продолжают давить. Власти Днепропетровской области расширяют зону эвакуации из-за приближения линии фронта. Обязательный выезд населения объявлен еще из 2 сел – Васильковки в Синельниковском районе и выше Тарасовки в Никопольском районе. Это уже не первая подобная мера за последнее время. Еще 17 июня власти начали принудительную эвакуацию семей с детьми из 23 населенных пунктов Синельниковского района, где ситуация с безопасностью продолжает ухудшаться. А тем временем российская авиация вновь нанесла удар по жилым кварталам Запорожья. В результате бомбардировки кабами погиб 1 человек, еще как минимум 4 получили ранения, среди них ребенок. Разрушены и повреждены не менее 15 жилых домов, вспыхнули пожары, сгорели автомобили. Июнь стал самым смертоносным месяцем для мирных жителей Украины с начала войны. Как сообщили в ООН, в прошлом месяце от российских атак погибли не менее 265 гражданских, еще более 1800 получили ранения. Эти цифры учитывают только подтвержденные жертвы. Фактические цифры, вероятно, значительно выше. Всего с начала полномасштабного вторжения в Украине погибли почти 16,5 тысяч мирных жителей, включая 802 ребенка. Еще почти 48,5 тысяч человек получили ранения. Правительственный квартал Киева будет разрушен. С таким прогнозом выступил не очередной Z-блогер, а бывший глава Одесской области и экс-президент Грузии Михаил Саакашвили. На завершающем этапе войны враг будет свирепствовать и разрушать наши города. Нам придется изменить образ жизни, потому что все будет напоминать Лондон времен Второй мировой войны. Мы должны привыкнуть к мысли, что правительственный квартал Киева и большая часть инфраструктуры будут разрушены. Это заявление бывший президент Грузии сделал из заключения в заочном интервью Deutsche Welle. Саакашвили считает, что нужно строить больше укрытий и создавать мобильные заправки, чтобы продержаться еще немного. Сейчас крайне важно удержать фронт, и у нас все получится. После победы Украина превратится в мировую сверхдержаву, без которой не будет решаться ни один важный вопрос. Правда, до падения Путина его сателлитам следует готовиться к худшему. Мы приближаемся к очень опасному периоду, когда полная военная оккупация Грузии может стать неизбежной. Когда Гитлер начал испытывать серьезные трудности, он отодвинул в сторону своих сателлитов – режимы Петена, Муссолини, Хорти в Венгрии, Квислинга в Норвегии и ввел прямое немецкое управление, что привело к многочисленным жертвам и другим катастрофам. Получается, господину Лукашенко тоже следует приготовиться. Я заправился! Очереди за бензином в России скоро могут дополниться очередями за хлебом. Топливный кризис в стране начал бить по урожаю. Из-за нехватки дизельного топлива фермеры в ключевых зерновых регионах уже предупреждают о риске потери части урожая. И это уже обсуждают во влиятельных мировых СМИ. Как сообщает Forbes, наиболее тяжелая ситуация сложилась в Ростовской области, Краснодарском и Ставропольском краях. На Кубани аграрии ночуют на заправках в ожидании бензовозов, а продажа солярки ограничена 100-200 литрами в одни руки, хотя один комбайн за смену расходует до 300 литров. В Крыму, по словам фермеров, сельхозтехника и вовсе простаивает без топлива. Надо косить, комбайну звонили, нанимали, готовы выезжать, но требуют тоже солярки. Аграрии предупреждают, что времени на уборку практически нет. После созревания зерно необходимо собрать всего за 7-10 дней, иначе оно начнет осыпаться или будет потеряно из-за дождей.
Все стоит, всех распустил. Проблемы уже отражаются на темпах уборочной кампании. К началу июля в России удалось убрать не более 1,5 миллиона гектаров, тогда как год назад к этому времени было обмолочено втрое больше. В Ростовской области фермеры уже говорят о возможной потере до 15% урожая. Китай догнал Маска в одной из ключевых космических технологий. Страна впервые успешно вернула первую ступень ракеты-носителя после запуска. Многоразовая Чанчжэн-10Б стартовала с космодрома Вэньчан, вывела груз на орбиту, а затем ее первая ступень совершила управляемый спуск и приземлилась на морской платформе. Правда, китайцы выбрали свой путь. Ступень не села на опоры, как у SpaceX, а была поймана специальной системой сетей. Ракета способна выводить на низкую орбиту до 16 тонн груза, а повторное использование ступеней планируют начать уже до конца года. После успешного испытания акции китайских космических компаний резко выросли. Необычно долгая пауза. Роберт Броуди не выходил на связь почти целый день. Похоже, что это молчание было вызвано подсчетом трофеев битвы за Азовское море. За 120 часов охоты птички Мадяра поразили, внимание, 48 российских кораблей. В основном это танкеры, но есть среди трофеев сухогрузы, паромы и буксиры. Ни один не потоплен, но каждому нанесен задокументированный урон. Причем охотятся на российский флот, похоже, не только силы беспилотных систем, но и другие подразделения украинских защитников. Генштаб ВСУ сообщил о 18 пораженных целях за прошедшие сутки, из которых только 13 на счету СБС. Среди российских военблогеров уже стоит вой. Мадяр планомерно уничтожает наш флот. К Евгению Гольману, у которого, похоже, наконец закончился бензин, присоединился и Максим Калашников. Удары по НПЗ и по танкерам в Азовском море он назвал энергетической Цусимой. Спасибо, что досмотрели до конца. Приглашаю на вечерний выпуск.